страна, как Литва. Хорошо, что в Литве есть такой город, как Клайпеда. Очень хорошо, что в Клайпеде есть Центр национальных культур, в котором мы все можем встретиться и действительно поговорить по душам. Сегодня меня восхитил замечательный город. Я в городе этом достаточно долго живу. Мы вместе взрослели. Был каждый по-своему молод. Сбывались мечты и тонули. И вновь на плаву впадают в залив Мебель, Неман и прочие реки. И время проходит меж наших причалов шурша. Жив город у моря в прошедшем и в нынешнем веке. Пруды и деревья, и мы говорим по душам. Хранится в душе понимание добрососедства людьми, что вокруг, и сегодня, и жившими в сталь. Природный пример передать человечность наследство. Хранить может вечность волною омытый янтарь. Кто помнит и знает штат Мемель или Клайпеда место, ему благодарен бег жизненный всяко верша. Для многих он стал на земле замечательным местом, где можно свободно и так поговорить, говорить по душам. На полигоне имени генерала Сильвестра Жуковского в Панрабе прошла церемония завершения миссии американских военных, сообщает «Спутник Литва». В пятницу 1-й батальон 9-го полка 1-й дивизии США, постоянно местом дислокации которой является Форт Худ в штате Техас, торжественно сложил флаг батальона, исполнил специальные батальонные американские военные песни. На церемонии присутствовали министр обороны Литвы Раймондас Кароблис и посол США в республике Роберт Гилкрист 12 июня 2020 года. На это событие может быть несколько мнений. Я привожу два. Стихотворение так называется. Два взгляда. Один взгляд. Гудбай, ковбои, провожая вас, в любое время ждем на Цепелины. Не забывай, наш дальний брат Техас, здесь, в Кёнигсберге, злобные русины. Они, поверив в нашу шутку-блеф, что не пойдет к границам русским НАТО, варшавский щит убрали, не успев создать своих, союз своих содружеств ВАТО. И потому мы, создавая фейк про их угрозу потайных кинжалов, чтоб не врубился вездесущий швейк, не пожалеем еврокапиталов. Другой взгляд. Гудбай, абрамсы, мощный контингент пахал поля, играясь под Пабраде. Совсем или нет, покинул континент. Желание есть участвовать в параде. Давай, ковбой, как раньше было там, на Эльбе, помнишь, вместе в 45-м, когда фашистам дали по зубам, совместно почесть воздадим солдатам. И пусть сначала вся земная рать, резон убавив фейковой свистульки, находит средства вирус побеждать, а не плодить военные бирюльки. Имеют право оба взгляда быть. С каким из них спокойнее в мире жить? Браво! Белоцветье. Белые розы цветут среди зелени сада. С ними легко начинать и заканчивать срок. Чистая, светлая, нежная радость. Отрада, друг, не горюй, если что-то доделать не смог. Хочется большего, лучшего хочется в жизни, чтобы в озерах и в душах смотрелись искрясь взгляды любимых и небо, любимой отчизны,
белая зависть вершила, судьба удалась, белой фатой нашу нравственность красит невеста. Будет семья, продолжение не миновать, саваном белым покроется тихое место, где после жизни случается всем отдыхать. Белых цветов отцветет временная отрада, учат они начинать и заканчивать срок, им притязаний на счастье чужое не надо. Друг, не горюй, если выполнить шел, но не смог. Розы с утра прибывают торжественно, пышно. Я в философский трактат с головой окунусь. Есть необъятное, что сохраняет Всевышний. И в небесах растворяется светлая грусть. Повороты судьбы. Валентине Бурмакиной, лайпецкой поэтессе, по прочтению одноименной книги. Сколько в жизни рассветов, закатов было чудных, совпавших с душой, пусть небесный сочтет калькулятор, мы итожим, что жить хорошо, пусть сегодня не очень охотно формируется в зеркале лесть, все в полете вокруг мимолетно, есть резон на дорожку присесть. Жизнь прошла, но остался чуточек, тот чуточек у каждого свой. Пусть соломинка даст нам разочек покалякать при встрече с тобой. Пусть готовят в дорогу сюрпризы, повороты строптивой судьбы. Жизнь прожить, не забраться в круизы, нам присесть перед вечностью бы. «Дождевая лилия», называется она «Зефирантес кандида». Я не могу запомнить, поэтому... «Словно искры белые цветы вылетают из воды хрустальной, фейерверк случившейся мечты, радость за успех в дороге дальней. Все бы любовался и смотрел, так любуйся, кто же не дает-то? Не положен за цветы расстрел, у судьбы ты свой, а не залетный. Дар судьбы, ласкающий зефир, теплый ветерок, свинивший шквалы, и среда, заполненный эфир гимном вместо песни шепелявой. Дождевая лилия в цвету, из обычного возникло чудо, утверждает, что я прожил ту жизнь свою, и лучше жить не буду. Подснежник. Снег в лесу, под ним сухой валежник. Он во сне зеленый, молодой. На поляну выбежал подснежник, символ нашей нежности с тобой. Искренний цветок, неприхотливый, красит встречу холода с теплом. Есть надежда, человек любимый несказанность чувствует о том. Расставались мы до скорой встречи, кто же мог подумать навсегда. Убеждают люди, время лечит, землю согревают стынь снега. Пролистает память жизнь шальную, всякие случались времена. И судьбу, как есть уже такую, век твой выпьет, как бокал вина. Лес в снегу, внизу лежит валежник, снег всего уснувшего печать, давней встречи, искренний подснежник помогает мне весну встречать. И последняя небесная река. Издавна течет издалека, то скрывая, то покажет донце облаков небесная река. В ней сегодня утонуло солнце, словно радость скрылась в торопях, рассудив, что все на свете сложно птицам на темнеющих ветвях. И привычно, и всегда тревожно, оттого
что снова надо ждать буйство красок нового рассвета, общество земное исполать, что живешь с надеждою на это. Нет, не может радость утонуть, просто занавесило оконце, солнцу снится счастье, чье-нибудь солнце обязательно проснется.